С вами я, Матвей. И сегодня мы играем в Minecraft uh, Fragment Edition по версии 0.14.0. И сейчас я вам покажу, я создал как бы как его? сервер вот. Сейчас мы зайдем в него, попробуем. Ну и что же. Сейчас мы подождем. Ну что ж, ждем. И что ж, уже прошло 15 минут. Ну, ничего не такого. Такого не произошло. Вот. Может, кто знает, напишите мне, пожалуйста, в Майнкрафте, почему у меня не открывается сервер. Это будет большая радость для меня, почему у меня сервер. И может кто-нибудь написать, как его открыть. Не знаю, я написала имя Макс нашего сервера. Ну и 11. Палочка 12. Ну и как вы видите. Вот. Целых два даже. На двух проверить. Это вот, нереально. Ладно, сделаем еще раз. И сейчас я вам покажу, как делать этот сервер. Так, вот это мы можем оставить. Порт. Порт. Это телепорт. Ну, нам нужно нам... Так, сейчас мы телепортнемся. Не знаю. Может здесь три будет. Поставим просто немножко Лина, Алина! Я с ним. Нет! Так, сейчас. Да нет, я сказал! Это извиняюсь, у меня просто здесь сестра тут достает. Так, мы пишем для начала. Переключаем на английский. У кого не, переклю... не переключим на... Заткнись. 11. Потом на вот это и палочку такую. И 12. Не надо. 21. 1. 12 нужно. 12. Дальше имя у нас будет как хотите, Максим. Вы можете любое имя э, нашего сервера. Я напишу. Например, сервер. Все. Р. Все. Р. Подождите-ка, где у нас ТТР? сервер, сер, сервер, сер сер сервер, вот, ну попробуем назад, так, ну и зайдем, ну и как говорится то не делай то не получается ну я сам такое придумал если честно ну может мы чего-нибудь тут заполним вот эту или удалим вот тут немножко так, удалить Это мы будем удалять все дело удалить и еще в этой серии я вам второй Ой. Первый раз покажу, как найти домик ведьмы. Ну, там просто у нас ключ и имя. А, подождите-ка, я кажется понял, что Ключи имя. Здесь у нас можно написать. Попробуем здесь. Ну, тут не получится имя. Ма, Ну я как-то сомневаюсь то, что это чем-то поможет. Ладно, сразу пишем Максим. Может, Ма, Ма, Р. К. Это добавить. Ну вот это не получится. Макси. Ну ладно, поставим Максим. А. Извиняюсь. Макси. И здесь у нас мы должны написать 11. А, Б. И теперь переключаемся на английский сразу же. Ставим такую палочку. И 12. Кстати, готово создать. А это сервер уже добавлен. Как-то. Уже добавлен? И что? И что, что добавлен? У меня уже два, Максим. Я не знаю. Так, сич... ну, сейчас я вам покажу, как же э, сделать домик ведьма. Домик ведьмы очень легко. Ну, может, можно даже сказать. Ну так себе легко. нибудь Так, как я помню, минус 7. Тут у нас русский.

Ну, надо 55 наберем, ну ладно. 55, 2, 6, 2. Ну и последнее вроде было 3. А, и тут у нас то же самое. Пишем. Так, минус 7. Ой. Минус 7. 4. 55. 2. 6. 2. Ну и... 3. Сейчас мы проверим тоже. На этот же пароль мы набрали. Сейчас мы проверим. Так. Нет, мы не, не тот набрали. Получается, я забыл. Этот. Ну-ка, получается 66. Сейчас мы немножко подправим этот ключ наш. Так, получается, все правильно было, кроме вот этот 55. Так, 7 минус А. Даже. Хотя можно. Ну, не знаю. Ну вот, вот этот пароль. Минус вот этот. Вот я набирал и забыл. Вот, вот этот пароль. Минус 7. Записывайте. 4, правильно, 55. Вот, 3, 4. Так было. И... 793. Вот. Ну и это все мое видео. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. И всем пока. С вами.